За всю эпопею судебных вот, мытарств и заседаний, это первое судебное заседание, которое проходит объективно. Это чувствуется, и судьи изучили материалы дела, оно не маленькое, там в четырех томах, и э, э, рассматривают квалифицированно, и э, уже присутствие и прессы, и общественности способствует объективному рассмотрению дела. Я обратился в суд с иском о взыскании долга с двух физических лиц, сумма не маленькая. И по прошествии э, уже более двух лет дело до сих пор рассматривается судами. Сначала Соломенский районный суд города Киева удовлетворил мой иск о взыскании, а потом ни с того ни с сего суд, судья Соломенского суда Зинченко отменил это решение, не основываясь ни на каких новых доводах, документах и обстоятельствах и отказал мне в виске на тех же самых основаниях, на которых он первоначально иск удовлетворил. При этом судья Зинченко вытребовал оригиналы документов, написанные ответчиками. Это договор и расписки которые он приложил к делу, якобы для проведения необходимости проведения экспертизы. Но экспертизу не провел, а отказал в виски без проведения экспертизы. Я обратился в апелляционный суд, и там обнаружилось, что оригинал документов и расписки исчезли. Исчезла также файл упаковочный, где они были в деле с пломбой, печатью суда и судьи Зинченко. Судья Зинченко и секретарь Шевчук подтвердили на комиссии, которая следственная была по этому факту исчезновения документов, что они действительно приняли от меня оригиналы и их опечатали. Однако апелляционный суд Киева Выдвинул просто предположение, не основываясь ни на каких фактах, о том, что это якобы я и предоставил вместо оригинала копии документов, а Соломенский суд якобы этого просто не, не помитил, не заметил изначально вот. и отказал мне в удовлетворении операционного иска. Я подал кассационную жалобу в высший специализированный суд, который принял дело к рассмотрению и скасовал решение судей по попередних инстанций. Вот. Направил дело на новое рассмотрение в Соломенский суд города Киева. При этом, так как факт кражи не был подтвержден на тот момент, я обратился в Соломенское райуправление милиции, которое возглудило уголовное дело. И вот оно уже длится полтора года почти. И с самого начала я просил провести экспертизы для того, чтобы ими установить факт кражи там и подмены на, на копию. Это можно было сделать по следам, которые там есть. Что этот документ он не соответствовал всем других документам, которые там находились в деле. Так вот, на тот момент Высший специализированный суд города Киева признал, что даже невзирая на это, так как ответчиками признавался долг, то он не пред... и не подлежит доказыванию, и поэтому суды неправильно рассмотрели это дело. Вот, и поэтому отправил суд на новое рассмотрение в Соломинский районный суд города Киева. Однако и во второй раз Соломинский районный суд отказал, и мне в виски, невзирая на рекомендации высшего специального суда, проигнорировал его рекомендации. Также отказал просто беспардонно в проведении экспертиз по факту установления кражи и по аутентичности документов, копии, которая находится, почерка с почерком ответчиков. Вот. Причем не уведомил меня о, о, о осмотрении дела и о, о, даты, на которые он собирался судовые деваты проводить и о, о, выносить решение. То есть в мое отсутствие принял решение отказать мне. Вот. Это судья Карабенко, судья Соломинского районного суда. И о, далее я подал в апелляционный суд города Киева апелляционную жалобу, от, которая сегодня и рассматривалась.